Не предусмотреть элементы умного дома с Яндекс-станции — это банальнейшая ошибка, о которой ты точно пожалеешь. Ну серьезно, как планируешь ночью включить мягкую подсветку для похода за водой? В темноте нащупываешь выключатель, а с умным домом иначе. Встал с кровати в 3 часа ночи, там что-то шлепнул кнопку в телефоне, и она включила тебе свет. Захотел уюта, музыка сама себя включила, шторы там закрылись, не знаю, чайник вскипел, и никакой беготни за выключателями. Или «а кто оставил свет на кухне?». А не запланировать сразу — это лишняя возня потом с заменой выключателей на умные, с установкой конденсатора в светильнике, потому что нет нейтрали для питания. Короче, подпишись сейчас, а спасибо скажешь потом.